А для друзей. И сегодня у нас будет взрыв. Мы же подготовили ДШС. Вот. Так, давайте начнем. Эй. Пойдем? Вот ты мишень будешь, давай. Ну, давай. Малышка. Давайте, мадемуазель. Что случилось в этот раз? Почему-то нет взрыва. Давай, зайка. Меня. Подожди, сильно. А я же что сделала? Меня. Пожалуйста, меня. Еще раз. Зайка. Вау. Ну я хочу попить. Ладно. Мама, должно быть очень много. А что ты ожидал? Мы тебе не фокус. Лучше тебя не занимать. Ура! А теперь вот мальчика. Все? Эй, простите, но я теперь снимаю на видео. Есть платная игра. Ты только начал снимать на видео? Покажи видео. Ну, сейчас. Я только сейчас снимаю видео. Вот.